мыть посудомойку, обработаю хорошенько этим средством и включаю на 10. Вот. Программа 10 это именно мойка посудомойки. Мойка посудомойки. Посмотрим, что получится. Вы видели, какой налет, какой ужас. Сейчас посмотрим. Все, посудомойка отключилась. Сейчас посмотрим на результат. Вот, смотрите. Чин-чином просто. Шикарно просто. Смотрите, как помыла. Как было и как стало. Просто прелесть. И вон там внизу тоже, видите? Очень хорошо вот это средство от Faberlic чистит посудомойку. Брызгайте по всей машинке, оставляйте 5 минут, потом включаете режим посудомойки, вот этот, 10. Ставите режим на 10 и моете. Я сама сегодня узнала и в восторге была, поэтому решила со всеми поделиться. Вот элементарно, смотрите, кастрюля. Это кастрюля помыта в посудомойке. Вот такой налет был. Вот сейчас с этим налетом я справляюсь с этим средством. В течение 2-3 минут убирает. Сейчас покажу. Вот результат через 5 минут. Вот сейчас я все кастрюли чищу этим средством. Все, что в посудомойке покрылось налетом, убираем. Вот через брызгаете и через 5 минут смываете. Все, моментально чисто. Сегодня у меня день экспериментов. Сейчас я вам покажу посуду. Теперь уже в чистой посудомойке. Вот только что она выключилась. Вот, например, вот эта кружечка. Она была ужасная просто. Посмотрите, горячая и чистая. Сейчас ложечки посмотрим. Во, ну наконец-то, аллилуйя. Смотрите. Наконец-то мои ложки блестят. Вот такие они должны были быть. Попались, блин, просроченные таблетки и все мне испортили.